Всем привет, с вами Моми. Сегодня я буду снимать серию «Приемная дочь». Надеюсь, вам понравится. Приятного просмотра. Злата, кстати, Злата, поздоровайся. Всем привет. Боже, наконец-то я приехала сюда. А то 100 лет добиралась. Ой, привет, маленькая девочка. Как тебя зовут? Здравствуйте. Как тебя зовут? Меня зовут Ника. Приятно познакомиться. По имени Влада, а то я уже забыла свое имя, потому что мою маму зовут Маша. Ну ладно, пошли. Тебе со мной очень понравится. Так, мы приехали. Пошли. Уйди, блядь, охуел. Пойдем покажу твою комнату. Так. А где второй этаж, если... Так. А, вот. Если... Да, там вон, пошли. Согласен, команда. Вот, держи, это твоя комната. А у вас раньше был ребенок? Был, но он куда-то ушел от меня, я его не могла найти больше. Что такое? Ладно, я пойду готовить кушать. Хорошо. Она додумалась или что? Я же ее, когда родила, сдала в детдом, а сейчас я ее опять нашла. Ну ладно, надеюсь, она ничего не заподозрила. Ладно, буду готовить кушать. Доча, иди сюда. У меня мама какая-то подозрительная. Доча, вставай. Ты где? Не поняла. А где дочка? Что? Где я? А ты где? Что я здесь делаю? А где ты? Понятно. Ты... Почему я делала в ванне? Пошли. Что я делала в ванне? Не знаю. Вот, мы пришли, это тебе подарок. Ты рада? Да. Ну, тогда пошли плавать. Точнее, я посмотрю, как ты плаваешь. Ну, и я плаваю, давай. Ну, точно? Точно, давай. Прыгай. Молодец. Так, давай. Мама, можешь прыгать вокруг меня? Можно. Спиной. Давай. Смотри, порог спиной. Молодец. Все. Так, пошли домой. Пошли спать, дочка. Давай. Да что там так поздно? Открывайте, полицейский! Вы кто такой? Я, полицейский, ваша дочь приступила огромное... Это, короче, ваша дочь ограбила банк. Мне нужно ее забрать в тюрьму. Что? Ну, ладно. Доча, подошла сюда быстро. Хорошо, мам, иду. Мам, я пришла. Шли за мной. Куда? Выходи наружу. Ладно. Ладно, до свидания, а то он могла вас ограбить. А ты, думай за свои поступки, пошли за нами. Что? Мам! Бегом, иначе получишь электрошок. Пошли за мной. Так, подожди, а где камера? Я не понял. Давай, заходи. Заходи. С окна меня убили. Ты больше не вылезешь. Это для, собственно, опасных. А хотя давай в другую камеру, чтобы ты не боялась. Пошли. Заходи. Ты отсюда не выберешься никогда. Никогда. Заходи бегом.
Никогда. Никогда ты не выберешься. Поняла? Выходи. В смысле? Столкнула. Ой. Заходи. Зашла бегом. Да зашла ты бегом. Ты больше не уйдешь. Ха-ха. Ты уже 100 серий у всех людей убивала мам и всяких женщин. Будешь отвечать за свои поступки. Выпусти меня, живо! Нет, никогда. Где она? Она у меня получит. Хотя, да пусть она там умирает. Там выхода же нету, ха. Ага, забыл, тут же есть выход на свалке. И поэтому тебе... Ой, подарочек. Что ты здесь делаешь, мама? Ой. Я за полицейского вообще-то. Поэтому пошла домой бегом. Ты Иначе скрывала, что ты полицейский? думаете, что я полицейский, потому что я там работала всю жизнь. Поэтому бегом обратно пошла. Бегом. Никогда. Всегда пойдешь туда. Нет. Так тебе и надо. Что сделать Типа закрыла на замок. И вошла туда, когда закрыла на замок. Как тебя закрыть? И пошла смотреть на нее. И где это, мне интересно? В какой-то камере. Нет, закрыли. Что? Теперь я тут буду жить, походу. Эх, ну ладно. Ну все, дочка. Это еще не конец. Тебе просто повезло. Мужик. И всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.